группа арабских государств, от имени которой вы выступаете, действительно, вы предупреждали, многие из арабских монархий публично говорили, что не надо вести дело к военному решению и что не будут разрешать использовать воздушное пространство, как я уже сказал. Но когда вот все началось, вопреки вашим многократно адресованным Соединенным Штатам и Израилю призывам, вы осудили то, что начали делать Соединенные Штаты и Израиль? И, скажем, осудили смерть 170 девочек в школе. Я слышал, кстати, что ваши страны, по-моему, даже Бахрейн, сейчас хотите резолюцию в Совете Безопасности ООН внести, вот в том духе, о котором вы сказали. Осудить агрессию Ирана, не говоря ничего, ни единого слова про действия США и действия Израиля. Мы призываем выступить единым фронтом за прекращение всей этой войны. Потому что просто сказать, Иран не имеет права ничего делать, означает, что вы, фактически в открытую, поощряете Соединенные Штаты и Израиль продолжать. Это нелогично.